Під головуванням Красноградського міського голови Володимира Максима 22 липня відбулася 15-та сесія Красноградської міської ради сьомого скликання. До участі в її роботі було зареєстровано 18 депутатів. Внесені до порядку денного бюджетні, господарські, соціальні, земельні та питання з благоустрою були актуальними для міста та його громади. Відповідно до змін законодавства, сесія відбувалася з поіменним голосуванням і тривала більше двох годин. Після вивчення матеріалів обговорення... Корень проєктів рішень на профільних комісіях, постійних комісіях ради та детального вивчення додатків до проєктів, депутати за процедурним голосуванням винесли рішення загалом щодо 51 питання. Пройшла очередна сесія. я ще раз говорю, що всі матеріали ми відкрито викладаємо на сайт, Пожалуйста, вникайте, Проект рішення викладаємо. було розглянуто много рішень, они Бурно обсуждались на комиссиях, но уже на самой сессии конструктивно работали те, которые появлялись вопросы у присутствующих, у наших депутатов. Мы вносили изменения в наше решение. На что я хотел бы сделать акценты? Это тоже э, две основные вещи. Мы э, впервые пробуем провести аукцион земли открытый, и мы сейчас подготовим подготовительные моменты по, для того, чтобы это было открыто, чтобы это на сайте любой житель города мог участвовать. И это две площадки, одна коммерциального предназначения, вторая инвестиционная Мы надеемся, что там будет строиться завод. И если это аукцион, то это будет первый аукцион в Харьковской области, именно в области, не в городе. Поэтому это первая часть. Вторая часть мы выделяем Деньги на ремонт старого круга. Это является дорога державного значения. Но там постоянно большой поток наших жителей прежде всего. И это 366 тысяч выделено на, на софинансирование государству для того, чтобы там мы выполнили. И мы знаем, сколько раз мы говорили об этом. Но самое главное, я бы э, сделал акцент на том, что на создание рабочих мест, которые мы созда тоже выделили деньги для молодежи. Клиническая молодежи, которая хочет на каникулах подработать, и мы создали 5 рабочих мест для студентов, которые смогут поработать на благоустрее. Мы создали 4 рабочих места, выделили деньги для наших инспекторов, которые будут заниматься охраной правопорядка. Это прежде всего тоже благоустрее. И мы надеемся, что. У положення з нарушеннями благоустрою в місті. резонансним рішенням сесії стало затвердження положення про Красноградську молодіжну громадську раду. До неї війшли представники красноградської молоді, яких об'єднує прагнення робити корисне для суспільства, та які остаточно вирішили долучитися до дій. У нас присутствує на сесії більша частина молодіжного молодежного я би сказав сказав который создан при городском, городском совете, молодежная рада. Это активные люди, это люди, которые, которым интересно все, что проходит в жизни города. Они готовы не просто слушать, они не готовы активно участвовать в жизни города. Они понимают, что будущее города, будущее их находится прежде всего и в их руках, в их умах. И было приятно, что эти молодые люди, эти Жители города Краснограда уже не просто присутствуют на сессии, они уже активно участвуют в жизни города. Там были модераторы из сайтов, которые освещают город Краснограда. И еще раз они абсолютно свободные, как работали, они будут иметь, но они уже будут иметь источник из первого, вернее, информацию из первого источника, не какие-то слухи, они могут в любой момент зайти присутствовать. Мы наоборот их призвали присутствовать не только на сессии, но и на комиссиях, на всех. Потому что эта громадская рада, молодежная, которая создана, она имеет право быть на всех наших мероприятиях, на комиссиях, выходить со своими предложениями, им обязательно услышим. Это очень по-честному. Не просто критиковать, а еще и участвовать в жизни города и пытаться что-то изменить. Роботою депутатів на 15-й сесії було задоволено близько 20 заяв громадян міста стосовно їх земельних ділянок. Згідно постанови Красноградської міської виборчої комісії про реєстрацію депутатам Красноградської міської ради від районної організації партії відродження, на сесії було визнано повноваження депутата Литвин Надії Володимирівни. Також міський голова вручив посвідчення помічникам-консультантам депутатів міської ради. Робота депутатського корпусу сьомого скликання триває.